Птица, как всегда это бывает, налетела неожиданно. После пары промахов дело пошло. Алекс сработал как часы, чувствуется выучка. Кряквы не было, летели в основном черки, попасть в которых не так-то просто. Через полчаса Ильмень укрыло туманом. Лед птицы затих. Буч бегал возле Андрея и наблюдал, как работает Алекс, его папа. Когда хозяин предложил ему подобрать в воде черка, он, не задумываясь, полез в холодную воду. Инстинкт свое берет. Алекс, в отличие от Буча, не бегал. Сидел на пятой точке в воде, дрожал от холода и двигался только по команде. Главное в этой охоте не количество уток, а эстетика. От работы собаки мы получили огромное удовольствие. Когда очередная сбитая мною утка упала в лес, где трава по пояс, я засомневался, найдет ли ее Алекс. Нашел. И отнес хозяину. Умница. Я очень часто охочусь с коллиматорным прицелом. В чем его преимущество? Особенно на вечерке и утрянке, это четкий указатель цели. Точка, которая внутри коллиматорного прицела светится, она дает показатель целеуказания. Берешь упреждение, сопровождаешь полет дичи и всегда попадаешь. Буч, бегая от меня к хозяину, пытался свистнуть уточку. С соседнего Ильменя пришел Валера с караем и десятком уток. Карай попытался включиться в работу. Алекс, доложи, как охота была. Доложи. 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 Ай, ты молодец. Тубай. Вижу я, хорошая охота была.